Выйдя на улицу, девушка была шокирована. Ее собака вернулась из леса не одна. Рядом с ней шел маленький лисенок, растерянный и совсем один. Похоже, он потерял маму и просто искал защиты. Не раздумывая, девушка забрала малыша домой. Ему оказали первую помощь, накормили и дали время прийти в себя. К счастью, ничего серьезного не произошло. Так неожиданная встреча у порога стала началом новой истории. Лисенок остался жить рядом с той, кто однажды открыл для него дверь. Иногда даже дикая природа доверяет тем, у кого доброе сердце.